Это история одного молодого инженера среднего звена, создающего инструменты для производства производственных запчастей. Он работал на заводе, как и все. Днем он усердно трудился, а по вечерам предавался творческим позывам совместно с образцовым советским ансамблем, в котором самозабвенно они создавали шедевры современной музыки. А еще иногда занимались халтуркой, как и все. К их счастью, буквально на территории их замечательного завода самовозник потрясающий дом культуры, в котором они могли беззаветно, буквально отрекаясь от всех соблазнов, созидать на благо Советского Союза. Вообще наш молодой инженер был человек далеко не заурядный, с волевым характером. Порой даже позволял себе бороться с системой. И иногда даже получалось. И тут внезапно на них свалился заказ. Так, товарищи, дело крайней важности. Заказ с самого верху пришел от одного именитого режиссера. Нашему вокально-инструментальному ансамблю сказали записать песню. А как говорится, партия сказала надо, комсомол ответил чё? Есть! Правильно, значит песню мы эту запишем. А что за режиссер-то? Как что за режиссер? Как его не знать-то? Гайдай, младший. Гай? Дай. Дай. Младший. Не Гай Ричи, не Гай Юлий Цезарь. Дай. Гай. Дай. Младший? Ну, самый младший из всех Гайдаев. И что он снимал? Ну как что? Ну вот, например. И тебя вылечим. И меня вылечим. Ну а еще что снимал? Да как что? Да вот даже вот это. Здравствуйте. Хочу расторгнуть договор. Почитал документы, не понял, что там с обеспечительным платежом. Объясните. Договор внимательно читал? Внимательно и не раз. С женой весь вечер убили, не поняли. Нам уроки ребенку проще сделать, логарифмы, чем ваш договор понять. Объясните, что там с обеспечительным платежом. Смотрите, обеспечительный платеж – это оплата за самый последний месяц вашего обучения. Вы у нас идете программу 3 года. Оплата за самый последний месяц 3-го года обучения. Бомбарбье! Киргуду! Шутка. Шутка. Не, я вроде не смотрел. А есть у него еще какие-нибудь кинокартины? А даже если вот эту взять. Что? Я говорю, кто не работает, тот ест. Учись, студент. Давай еще. Вспоминать так вспоминать. Ну вот эту-то ты должен был смотреть. Да, секундочку, сейчас. Какой у вас тут вид? Красота-то какая! Ляпота! Кино стоит 3 копейки за сеанс. Я не угораздило потратиться. Ну вот это-то ты смотрел? А вам чего надо? Уважаемый Расим Махматович, прошу зафиксировать. Вот заказ. 2 аудитории, 3 проекта, 50 мышек и 30 пак компьютеров. Пожалуйста. Какую челобитную царю подаешь? Позвольте, не хулиганьте. Нет. Да не может быть такого. Вот это ты смотрел? Бабуля, где пара? Что? А где бабуля? Я же не...
А вот это ты смотрел? Жить, как говорится, хорошо. Хорошо жить, еще лучше. А этот? Дорогие студенты, сегодня у нас на занятиях Максим, проснись! Да, Ты что, не выспался? давай, бухти мне, как космические корабли бороздят просторы Большого театра. Ну, давай. А этот? Так ведь кражи не будет. Все уже украдено до нас. Все уже украдено до нас. А этот? Ну, граждане кубаноиды, краснодарцы, горячие люди, кто хочет сегодня поработать, а? Я! Подождите. На сегодня наряды. Компьютерная академия, 2 человека. Я! Да подождите вы. Огласите весь список этих невероятных приключений. Значит так. English. Я! Колледж. Я! Конференция. Мы! Кроме того, уборка конюшен, уборка тины с моря. Мы! Да погодите вы. На вас персональный наряд на все 20 лет. Еще не то придумаю. История наша, между тем, заканчивается хорошо. Сергей вспомнил, кто такой режиссер Гайдай, а вид с крыльца Дома культуры вдохновил наших ребят на работу. С самого начала? Ну, давай. Любовью встретиться, проблема трудная. Планета вертится, круглая, светит планета вдаль. Сквозь суматоху ей легко полюбить на ней. Светит небывальная елка, и в них лечит уброга. И звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга, теряют люди друг друга, но потом не найдут никогда. Любви еще одна задача сложная. Найдешь вдруг одна ложная, найдешь обманную, но суматохе ей легко подмечаться с ней. Сидит германская вьюга, и люди плещут у круга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга, теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда. А где-то есть моя любовь сердечная, неповторимая, вечная. Ее давно ищу, но в суматохе дней